Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня я купила новые девайсы. Я фирму не буду называть, потому что она мне не проплачивала. Вы можете ее увидеть на коробке, если вам будет интересно. И сегодня я делаю вот такой обзор. Все детально вам покажу. Давайте начинать. Начнем с цвета. Есть набор в красном цвете, как у меня, а есть и в черном. Я хотела заказать вот такой красивый черный благородный цвет, но они все закончились и осталось на складе только красный. Поэтому для меня это такой эксперимент. Посуду я покупала первый раз именно таким набором, качественная. И, в общем-то, давайте смотреть. Посуда сделана, набор этот из Германии подходит под все виды плит газовая, инъекционная. Значит, ручки нельзя засовывать в духовку. Это мне сразу предупредил консультант. Я заказывала в интернет-магазине. Они не подходят для духовки. Итак, эта сковорода шла без крышки. 3,3 литра. Вот такая вот сковорода. Классная. Далее сотейник, он идет с крышкой. Здесь 1,4. Отличная такая. Классный сотейник, Варить каши, яйца, вообще все удобно. Далее у нас средний идет казан. Здесь 2,7 литра уже вот такая вот идет классная, она с крышкой. Ручки довольно-таки удобные. Я думаю, что при использовании они не будут нагреваться. И самый большой у нас казан объемом 4,7 литра как раз для борщей, супов все, что можете, даже для плова, это будет идеально. Также вот здесь такие же ручки, которые не нагреваются. И, и такой еще маленький плюсик. Здесь у нас крышка, каждая маркировка она универсальная и подойдет по сковороду. Вот так вот. Такой получился маленький обзор. Значит, все хорошо сделано, качественно. Посмотрим, как это все будет в готовке. Если вам будет интересно, смотрите на моем канале. Подписывайтесь. Я буду готовить именно на этой посуде. Вот такой вот получился набор. Здесь у нас пишется, что с Германии. Значит, вот объемы, литры, размеры в черном цвете. Пишет, что 7, 7 девайсов. Ну, в общем, премиум. Я думаю, что отличный вариант для кухни. Набор вес стоил 2400, мне по скидке, по акции получилось 1800. Я думаю, для такого набора довольно-таки неплохо. Надеюсь, конечно же, что поверхность здесь действительно надежна. Она, я думаю, не будет все пригорать и буду стараться ее не царапать. Итак, еще раз покажу вам поближе к сожалению, это не реклама, не бартер. Я бы была бы очень рада, если честно. Если бы мне кулинарные такие все девайсы присылали, я бы вам рекомендовала, если мне это действительно нравилось. Это и можно было бы посоветовать. Вот такой получился обзор. Спасибо вам за просмотр. Всем пока. До новых встреч.